И всем привет, с вами Равилька, и сегодня мы продолжаем строить нашу землянку в лесу. Короче, сейчас будем подкоп делать вниз и чуть-чуть потолок сегодня, может, доделаем. Ждите, третья часть, возможно, будет. Ну, погнали. Вот и подошла наша вторая часть к концу. Короче, вот на сегодня то, что мы успели сделать. Вот здесь будущий дверь будет. Подкоп успели вот такой сделать. И крышу почти доделали. Потом закроем ее. В третьей части, наверное, сделаем еще вот такой. Вот здесь. Получится вот здесь примерно. Сделаем эту печку, сделаем и дымоход. Нормально будет. И дверь. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, давайте наберем 30 лайков и выйдет следующая часть. Всем спасибо за просмотр, до новых встреч, пока-пока.